что тут были. Я, короче, на мотоцикле катался. Вот. И походу разбился. Хуйня. Какой? Появился, блядь, холодно. Жрать охота, блядь. Пришлось животных, блядь, убивать. Секса захотелось, кота выебал. Я вообще здесь, это, ФСБшник. Чё, В блядь? смысле? Я Федеральная служба безопасности. Ясно. Засланный казачок в бар приходит, слушай, прикинь, да? Ну, почти. А,